Заходит солнце, и закат пылает. Заходит солнце, и никто не знает, осветит ли оно еще лучами дни, что прожить так хочется нам с вами. Приходит вечер, сумерки приходят, и бродят возле нас, тихонько бродят. Шуршат кусты, они ложатся спать. Ребенка нежно убаюкивает мать. И сон. Планету покрывает сон. Встряхнет на миг ее случайный звон. И не случайный или случайный крик, но все пустяк. Огромен мир, велик. А жизнь течет, и ночь сменяет день. И где-то смех, а где-то смерть и тень. И где-то радость, но все чаще стон. Души больной он нарушает сон. И кажется, все будто хорошо. И кажется, что нужно бы еще. Но часто слышу, кто-то говорит: ты знаешь, у меня душа болит. Достаток есть, друзей обширный круг, услужливость других и верных слуг. Но по ночам вдруг исчезает сон. Куда бежит, куда уходит он? Заснуть бы крепче и забыть все беды, вопросы жизни и на них ответы. Совсем не думать, а зачем здесь мы? От ночи жить до утренней зари, от зари до темноты небес жить в собственной иллюзии чудес. А душа так хочет подсказать, рождаются не просто умирать, а умирают, чтобы снова жить, и в страхе рвется мысленная нить, и грех в тревоге посылает сон, чтобы усыпить. Но все ж бессилен он. Две вечности волнуют мир людской. Какой из них достоин ты? Какой? И снова слышу, кто-то говорит: ты знаешь, у меня душа болит. А Иисус с терпением кротким ждет, не к смерти, а к спасению зовет. Остановись, умерь предел беспечности, ведь ты стоишь перед порогом вечности. Заходит солнце, и закат пылает. Заходит солнце, и никто не знает, осветит ли оно еще лучами дни, что прожить так хочется нам с вами. Аминь. Слава Богу.